Внимание! Те, кто смотрит этот момент, помните, моя рубрика «5 ночей с бобром ЧГ» очень сильно задерживается из-за того, что я подготавливаю новый хор в Штингане. Поэтому актеры озвучки и просто актер персонажей – важная вам инфа. Наверное, этот проект будет заброшен где-то на недельки 3, ну максимум на месяц, а потом уже мы его вернем. Спасибо за внимание.